Давайте я вам покажу, что можно приобрести за 195 тысяч долларов в Киевской области. Вот такой прекрасный дом, 120 метров квадратных. Как вы можете заметить, есть газ, 4 сотки земли. Классный участок, здесь ваши дети могут бегать с питомцами по мокрой траве, а вот там можно расположить, например, если вам угодно, модульную баню, а допустим, здесь можно чан с холодной водой поставить. В конце концов, вы можете здесь организовать баню, а там сделать, допустим, какую-то капсулу жизни, если вам захочется, да? Допустим, если вам хочется безопасности какой-то. Поэтому автоматические, кстати, ворота. Вот эти туечки все подрастут. Через года 3, наверное, будут вот так вровень с этой террасой соседней. И все, приватность абсолютная. Там сосед, все низко приватность. Здесь тоже приватность. Дом полностью приватный. Есть выводы под заправку электромобилей. Паркинг на несколько машин. Канализация, переливной септик. Где-то кубов 10, по-моему, электричество, понятное дело, заходит. И вода централизованная. Вот так выглядит передний двор. И дом, в принципе, с этой стороны. Балкончик, это выход на балкончик с одной из комнат, крыльцо. Сейчас покажу, вот так выглядит выезд. Вот там вот трасса сразу за забором, и через трассу озеро. Я вставлю сюда видео, я думаю, сейчас пойду сниму, чтобы вам показать, чтобы вы понимали, что тут. Вот наша улица, мы с нее вышли буквально вот через дорогу, и вот оно озеро. Озеро, здесь плавают утки, здесь можно ловить рыбу, здесь можно отдыхать. А вот там вот есть прикольная кафешка, она летом запускается, в ней можно купить все, что там надо. Ну тут летом тут прикольно, короче, тут пляжи, все, то есть можно тарзанка, вон видите. Поэтому прикольное дополнение к локации. Вы же покупаете не только дом, но и локацию. Сейчас идем в дом и смотрим дом внутри.